смотреть на дачу Януковича младшего. Точнее, не на дачу, а на забор Януковича младшего, потому что за этим забором дачу мы не увидим. Забор Сюда. 6 метров? 6 метров, да. Дача, о которой мало кто знает. Так, хорошо. И, может быть, мы его там поймаем, конечно же. Да. Изда издадим, да. И нам медаль дадут. Может, Очень долго. Прекрасно, просто видно высоту забора. Многоэтажное здание. Да, точно. Кстати, это, наверное, домик этого охраны. Видимо, камеры. Вполне вероятно. Можно камеру рассказать что-нибудь. Это наверняка камеры не видно. Посмотрите. Ну, по самым скромным подсчетам, сколько метров? Метров шесть. Метров шесть. Теперь мы будем ко входу да, Ага. Александр. Да. Нам он разрешил? Нет, конечно. А вот мы хотим спросить, а, по-моему, по здесь мы не, не попадем, там вроде бы как тупик, товарищ ходил. я так понимаю, в этот, в этот, в эти контейнеры младший, младшенький выбрасывает мусор, да? Я думаю не, что нет, Ага. Что тут можно увидеть? Ничего. Окно разбили на следы предполагаемого взлома. Так что ж предполагаемого? Сто процентов сломали с ворота. Угу. Снять снимаю еще. Как вы думаете, это датчики или это камеры? Мы сейчас находимся в километрах у 30 от Киева, у села Щебуча. Про Цей забор кажуть, що це дача молодшого Януковича, Олександра Януковича, про яку начебто практично ніхто не знає. Ми думали, що тут ще не були правий сектор і самобороного майдану, але судячи з воріт, їх явно вже намагалися зламати. Ось. А ще тут цікавого знак, який стоїть, подивіться. Ні, йдемо сюди. Йдемо сюди. Ось, дорога, це досить дивно виглядає. Бо цей знак насправді стоїть для таких кортежів Януковича, який означає, якщо подивитися з того боку, з іншого боку, що машини, які виїжджають з тих воріт, мають поступитися тим машинам, які цією дорогою. Контроль. Вдихаючий. Тетушка. Тетушка.